Золотая середина между тройкой и пятеркой. Это мотор на 4 лошадиные силы. Двухтактная модель мотора Сианова на 4 лошадиные силы. Имеет вес 13 килограмм. Переключение передач вперед-нейтраль. Разворот на 360 градусов. Рабочий объем 79,5 кубических сантиметров. Топливный бак встроенный на 1,4 литра. Алюминиевый винт с шестым шагом. Двухтактная модель Сианова самый лучший из всех небольших моторов. Идеальный выбор в качестве первого двигателя.